на грядущий год. Новогодний молебен. Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне присно во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и жизнь небесы, и все исполняй, сокровище владик, и жизнь неподателю, приди вселися в мы, и очисти мы от всяких скверны, и спаси блаже души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие нашего, святый, посети, исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Отче наш, же и на небесе, да светится имя Твое, да приедет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, и ныне присно во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем самому Христу, Цареве и Богу нашему. Тебе, Боже, принадлежит хвала на Сионе, Тебе воздастся обет в Иерусалиме. Ты слышишь молитву, к Тебе прибегает всякая плоть, дела беззакония превозмогают меня. Ты очистишь преступления наши, блажен, кого Ты избрал и приблизил, чтобы он жил во дворах Твоих. Насытимся благами дома Твоего, святого храма Твоего. Страшный правосудие услышь нас, Боже, спаситель наш, упование всех концов земли и находящихся в море далеко. Поставивший горы силой Своей, припоясанный могуществом. Сокращающий шум морей, шум волн их и мятеж народов. Убоятся знамений Твои живущие на пределах земли. Утро и вечер возбудишь к славе Твоей. Ты посещаешь землю и утоляешь жажду ее, обильно обогащаешь ее, поток Божий полон воды. Ты приготовляешь хлеб, ибо так устроил ее, напаяешь борозды ее. Уравниваешь глыбы ее, размягчаешь ее каплями дождя, благословляешь произрастание ее. Венчаешь лето благости Твоей, стези Твоей, источают лутух, источают на пустынные пажити и холмы, припоясываются радостью, луга одеваются стадами, и долины покрываются хлебом, восклицают и поют. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Мы заняты молитвой, всех Господу помолимся. Господи, помилуй. Страхом Божиим подящих мой Господу помолимся. Господи, помилуй. Страдания и страны наши, российские правительки и православных людей в Отечестве, в России, несущих о спасении, Господу помолимся. Господи, помилуй. Господу помолимся. Господи, помилуй. И благоутробно помилуйте нас, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Быть молением нашим и простите нам и всем людям Твоим вся прегрешение, вольно и невольно, в мимошедшем лете, где нами содеянное, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Начаток и прохождение лета сего благодатью и человеколюбие своего. Прими нас же мирно, благорастворенный в воздухе и безгрешен нам во здравии, с благодетельством
жизнь даровать и Господу помолимся. Господи, помилуй. Гнев свой праведно на нас грехов ради наших движим и Господу помолимся. Господи, помилуй. Дать от нас вся душетленная страсть и растленные обычаи, страх же свой божественный всадите в сердца наши. По исполнению заповеди Его, Господу помолимся. Господи, помилуй. Правый в утробах наших и укрепите нас в православной вере и спешных делах добрых дел. И исполнением всех заповедей Его сотворите, Господу помолимся. Господи, помилуй. И вся ересь и отступство. И насадите всюду правоверие и благочестие, и отвратите всех отступивших под правой веры к познанию своей истины, и соедините их святей своей православной церкви. Господу помолимся. Господи, помилуй. Церковь свою и всех нас от всяких скорби, беды, гнева и нужды от всех врагов, видимых и невидимых. Здравием же, долгодействием и миром, и ангелов своих, ополчений верных своих всегда оградите. Господу помолимся. Господи, помилуй. Сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Благословенную и славную Владычицу нашу Богородицу, Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе, друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Господи, слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресне, во веки веков. Аминь. Дух Господи, неся нам благословен гряды во имя Господне, исповедайтесь, Господи, яко благ, яко век, милость Его. Господи, явися нам, благослови гряды во имя Господне. Господи, противлякся им. Господи, явися нам, благослови гряды во имя Господне. Господи, явися нам, благослови гряды во имя Господне. Господи, явися нам, благослови гряды во имя Господне. Благодаря несущий недостойнее бы Твои, Господи, о Твоих великих благодеяниях на нас бывших, славящихся хвали. Благослови, благодарим, поем и величаем. Мы благоутробие и рамски любовью вопием Ти, благодетель, спаси наш, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И благодеяние даров Твое, я уровень потребнее спотувшийся Владыко, к Тебе усердно притекающее, благодарение по силе приносим, и Тебе, яко благодетеля и Творца славище, вопием. Слава Тебе, Боже, прищедрый, имени пресны во веки веков. Аминь. Сия тварица деятелю времена, и лето во своей власти положив, и благослови венец лето благости Твоей, Господи. Сохрани в мире православные христианы и молитвами Богородицы, и спаси им. Вон где мир всем, и Духа и Твоему, и мудрость. Брокимен, глаз четвертый, воспою, Господи, благодеевшему мне, и пою имени Господа Вышнего. Возрадуется сердце мое, спасение Твое. Воспою, Господи, благодеевшему мне, и пою имени Господа Вышнего.
воспою, Господи, благодеявшему мне. И пою имени Господа Вышнего. Здравствуй. К Тимофею послание святого апостола Павла, чтение. Вон мне. Чадо Тимофея, итак, прошу прежде всего... Итак, прежде всего прошу совершать молитвы, прошения, моления, благодарения за всех человеков, за царей и за всех начальствующих, дабы проводить нам жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и чистоте. Ибо это хорошо и угодно Спасителю нашему Богу, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. Ибо един Бог, единый посредник между Богом и человеками, человек Христос Иисус, предавший себя для искупления всех, таково было в свое время свидетельство, для которого я поставлен проповедником и апостолом. Истину говорю во Христе, не лгу, учителем язычников в вере и истине, и духове твоему, премудрость. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя. Слышим святаго Евангелия, мир всем. От Луки святаго Евангелия чтение. Слава тебе, Господи, слава тебе. Вон мем. Пришел Иисус в Назарет, где был воспитан, и вошел по обыкновению своему в день субботний в синагогу и встал читать. Ему подали книгу пророка Исаии, и он, раскрыв книгу, нашел место, где было написано: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать плененным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятно». И закрыв книгу, Иодов служителю сел, и глаза всех в синагоге были устремлены на него. И он начал говорить им: «Ныне исполнилось Писание сие, слышанное вами, и все засвидетельствовали ему это». Слава тебе, Господи, слава тебе. Сердце, душе, всего помышления нашего все. Господи, помилуй. Боже, отец наших молитесь, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Еще. Благодарящий со страхом и трепетом я храпы непотребны твоему благоутробию, спаси и владыка наш, Господи. О твоих благодеяниях я же зиял и изобильно на рабеях твоих, и припадаем и славословие тебе, ко Богу приносим. И умиленного пьем, избави от всех бед, рабы твоя, и всегда я ко милости исполнила благие желания всех нас. Прилежно молим тебя, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благословите венец наступающего лета благостью своей и утолите в нас вся вражды, нестроение и междоусобное брание, подадите мир и твердую и нелицемерную любовь. Благочинное же строение и добродетельное житие, молим тебя, все благие, Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помяну тебя бесчисленное беззаконие и лукавое наше деяние, мимо честным лети бывшее, и не воздайте нам по делам нашим, но в милости и щедротах помянуте нас. Молим тебя, милосердный Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благодати на дни благовременные, ранние же и поздние, росу плодоносно, ветры мерны и благословенны, и теплоту солнечную воссиять, и молим тебя, все щедрый Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Укрепите, утвердите же, расширите и умирите, и невредиму адовыми враты, всеми наветы видимых и невидимых врагов, непреборимого веки соблюсти, молим тебя,
Вседержавный Владыко, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вся богохульная безбожная нечестие, и молимся, всесильный Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все дни жизни нашей, подглады, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия на племенных и междоусобные брани и всякие смертоносные раны, скорби же и нужды. Молимся, милосердный Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все земли и сущих море далече, милости, милости, будем, Владыка, грехов наших, и помилуй нас. Милости, Бой человека, любит Бог, и си, тебе славу высылаем. Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне преисне, во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Источника жизни и бессмертия, все твари, видимые и невидимые, содействию времена и лета, по своей властной власти положивые, управляя всяческие премудрым и всем благим твоим промыслом благодарим. А щедроты твоих я же изъел, и сильно нас, мимошедшее время жизни нашей, молимся, все щедрый Господи, благослови венец наступающего лета твоей благостью сохрани. Возлюбленных рабов своих. Подашь свыше благие Твоя и всем людям Твоим, здравие же, спасение во всем благое поспешение Церковь Твою Святую, град сей, и все грады, и веси, и страны, от всякого злага обстояния избави мир и безмятежие, тем даруй Тебе, безначальному Отцу, соединородным Твоим Сыном и всесвятым, затворящим Твоим Духом, во едином существе, славимому Богу всегда, благодарение приносите, и Пресвятое имя Твое воспевайте, да сподобишь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость просим, услышим, премудрость. Пресвятая Богородица, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения, Серафим. Езысление Бога Слово Рожшее, сущую Богородицу Тебя величает. Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, имени пресно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами причистия, Своей Матери, святых славных и всефальных апостолов, преподобных, богоносных отец наших, святых, праведных Боготец, Экимана и всех святых, помилуй ты, спасет нас, яко благ и человека любец. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подходите.